Прямо слышно, как подшипник гудит. Это Nissan Жук. Сука. Сейчас надо хуяк бензин очистить. Надо упаковку очистить лезть. И надо каждый передоз смотреть. Да. Давай, где могу? Есть. Давай, давай. Ты оттуда я пью. Вот и все. Подожди. Дай только трущик. Остальное все туда. Ты должен выйти. Ну давай поднимаем. Фонарик надо. Свети, пожалуйста. Это не отсюда, не где-то? Нет. Короче, тут лазили. Крышка на герметике. Болты все. Видно, что Слизанные на некоторых. Пытались откручивать, пистолетом откручивали. Ну не криминально, но слизано. Все болты. Подшипник, походу, меняли вот этот. Он у нас вообще разваленный был. Вот следы явно видно. Наружные подшипники тоже им ходятся. Гудят. Менять надо. Человек 16 дней назад купил. А вот это все, это вот ремень цепной, развалилась, полностью оторвалась. Сейчас вытащим. его не вытащишь, я пробовал. Надо вообще его открутить полностью, разобрать, вытащить.